Всем привет! У нас сегодня солнечно. Девочки все на месте. Бегают красотки наши. Айда? Ну тихо ты, да? Ага. Ну тогда вот так вот. Оп. Далеко кинула. Айда. Айда ты, не трусливая, айда сюда. Айда. На. Айда ко мне. Айда ко мне. Айда. Айда, мой котичек маленький. На. Айда, мой зайчик. Не замечает. Опа. Ну что, айда ко мне? У меня еще один есть фундук. Айда. Так, дышу. На. На. Какая ты быстрая. Ты маленькая. Айда. Ну айда. Айда. Точно дядя. А тут еще один летает черный такой большой, как ворон. А где он летает? Ну, надо встретить. А, высоковато сидит. Плохо видать. Но слышно очень здорово. Далеко слышно его. Это. Вот так. Нашла орешку. На.